Кому война, а кому бизнес. Это понятно. Когда нам дают бронежилеты, бизнесмены определяют какую сумму, мы их простреливаем на этот бронежилет. Я думаю, детям одевать вот, чтобы вот шариками стреляли. Так нельзя, так просто нельзя. И по поводу того, что там э, на помогают, ну, я могу сказать, что э, не помогает государство практически. Я, опять же, пример вот эту 24 ноября, вот, э, они звонят, только благодаря батальону «Донбасс» мы смогли доставить тут опять тонн продуктов. Но если бы они нас не прикрыли, наших водителей, ну, туда просто невозможно. Четыре километра колонна не дошла. Они уже перегружали в и доставляли в Потому что мы все заменило. Вот. То когда ребята на следующий день позвонили, я это прямо заявил на всю страну. Хлеб уже немножко подсвел. Вот они пообрезали этот сыр, кушали и звонили, говорили, мы вкуснее хлеба не есть. Мы получили зарплату Некоторые получили, многие 54 гривны и получили 900 в интернете. Это было, если он писал, 976 гривен. Мы воюем вообще не за деньги. Мы, я вообще сам гражданин России, с Москвы, мне видно на жительство. И сейчас я благодарен Виталию Кличко. Мы с ним встретились у Шустера на передаче. Он мне лично хлопотит, чтобы мне дали украинское гражданство. Сейчас с питанием у нас полегче, подключилась Житомирская область, очень нам хорошо помогает. Мы наконец-то перестали стирать носки, потому что не то, что нам их лень это сделать, а то, что мы сегодня здесь, завтра тревога, их вывезли, они а надо высохнуть. Ну, это как бы продукты питания, вот Олег нам помогает. Сейчас уже в связи с тем, что Семен Семенченко ранен, я срочно буду туда. я уже знаю, что будет нам доставлено. Он сейчас планирует караван, не планирует, а должен его доставить в пятницу два БТРа и продукты питания. Житомирская область собрала там более пяти тонн, но мы поделимся, у нас пока с продуктами все нормально, мы поделимся с 34-й бригадой. Из 24-й 24 это Житомирские. Мы даем своих бойцов, они сопровождают под Луганск, потому что там минирование дороги, и сейчас на них к сожалению, охотятся. Вот так вот каждый день мы воюем, мы действительно там война. Я езжу сейчас просто, прошу кто чем может помочь. нас надо спрашивают, вот мы собираем деньги наличными. Мы это никогда не получали наличными, у нас есть счет, кто нас, нам дает наличные, мы их тратим на бензин, нам государство ничем не помогает. Мы их тратим на двухсотых, на трехсотых, то есть помогаем родным и близким, хороним мы за свои деньги, поэтому сейчас наличные, я беру наличные, расписываю, что я сам их взял, докладываю Семену. но сейчас я уже пока на не доложу, но поверьте мне, у меня такие полномочия есть. И то, что вы смотрите по телевизору, это 10% всего, что происходит. На самом деле там война и очень тяжелая война. Уже Кавашниковый, как бы это так, не считаю. Минометный огонь. Вот, скорее всего, попали, я не уточнял, минометный огонь. Сейчас благодаря Виннице, вашим представителям байкеров, вот в лице Сергея, мы получили две брони, два БРДМ, и сейчас они нам делают третий. На сегодняшний день у нас на количество у нас батальона, я не могу озвучить сколько, например, примерно на 500 человек у нас всего осталось одна броня. Сегодня, к сожалению, у нас одну броню подбили, один у нас на ремонте, один мы захватили в Карловке, вот он один остался у сепаратистов.